Вчера записывал видео, забыл дополнить его мыслями, да, по поводу закономерных случайностей. То есть вот эта поездка в Гаденово, насколько все промыслительно в том, что, допустим, если бы пассажир не убежал из машины, я бы не встретил отца Игоря. То есть вот эти все задержки в пути, они как раз и дали возможность увидеться. То есть все вот эти вот, скажем так, ошибки, штрафные круги все равно приводят во благо. Вот. И еще по поводу батюшки хотел рассказать Чихачева. То есть многие на него обижаются, очень часто от женщин слышу, что батюшка там что-то не так говорит. А давайте просто посмотрим на себя. Батюшка говорит не свою волю, батюшка говорит Божью волю. Все, что он говорит не от себя. И то, что он видит из духовного мира. И поэтому, когда женщины обижаются, глядя на прошлую жизнь, что якобы у них там ничего не было из того, что говорит батюшка, а давайте вспомним о своих помыслах. Ну вот, простите за грубость, да, ваши помыслы не были о том, чтобы блудить, чтобы поменять мужа, чтобы заниматься сексом не только с мужем, да? Вспомните, сколько порнографии вы пересмотрели и какие мысли у вас были в данный момент. И когда вам батюшка что-то говорит, а вы говорите: нет, у меня этого не было. И батюшка вам говорит: да это пьяная была. Но это не то, что там пьяные были, да, может быть, действительно пьяные были, поэтому многое не помните из того, какие мысли у вас были в тот момент. В духовном мире это все записано. И мне, например, известна история, что одна женщина попала в ад только за то, что имела помысл сделать аборт. Просто помысел был. И муж ее, который вдовец, длительное время читал псалтыри для того, чтобы молить Господа нашего Иисуса Христа забрать ее из чистилища. Поэтому, если вы говорите, что что-то в вашей жизни не было, давайте повнимательнее просто обернемся на свою жизнь. Потому что тот блуд, который сейчас процветает, это разврат, он просто на самом деле ужасен. Если батюшка говорит, что у вас там было столько-то, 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 да, ну, просто вспомните, да, возможно, вы в понедельник были с одним, в среду с другим, а в пятницу с третьим. Может и такое было. А уж то, что касается помыслов, да, и просмотра всяких нехороших фильмов, то какие мысли посещали вас в тот момент, поверьте, вот на небесах все записано, и батюшка вам оттуда достает и говорит, в чем вам каяться надо. Вы говорите: нет, я чистая, я белая пушистая. Ну, давайте не будем лукавить просто. Не то, что как-то хочется вас там обидеть, да, ну, просто глядя на себя, глядя то, какие мысли тебя обуревают, особенно после того, как ты некоторое время прожил с развратной женщиной, с развратными женами, то после их разводов, да, после того, как ты их выгоняешь из своей жизни, воспоминания все равно остаются. Воспоминания, фантазии. И фантазии это не очень хорошие. Вот, и за все придется отвечать. Поэтому, когда я был в Гаденово, батюшка сказал: обязательно читай утренние и вечерние молитвы. Вот. Пытаюсь это делать, с Божьей помощью стараюсь, да, и вот каждый вечер, когда ты читаешь вечерние молитвы, ты именно каешься в тех помыслах, которые были в течение дня, да. Когда там взгляд твой куда-то упал, фантазия заработала. Это же тоже все, за это все придется отвечать. Я просто вас не пугаю, но на самом деле так оно и есть. И был момент такой, мы ездили с монахиней в Мыт, это недалеко от Чихачева, 8 километров. Вот. И я, как бы, пометуя отца Германа, Царство Небесное, Сергиев Посада,
напомнил там одной продавщице о том, что вы знаете, что на одном ногте, который покрыт маникюром, сидит 40 бесов. На что она мне ответила: да хоть 45. Понимаете, вот такая беспечность, вот этот ответ, он тоже уже записан. Вот за это придется отвечать. Поэтому как-то повнимательнее надо жить, наверное. Следить за словами, поступками. Потому что мы очень многие говорим красиво, но поступки наши говорят об обратном. Как тут в одной группе написали, да, напоминание, что с преподобным преподобным будешь, да, с мужем верным верным будешь, с избранными избран будешь, и со строптивым развратишься. Вот. Избегайте строптивых, избегайте развращенных. Почему в Евангелии написано, да, когда тебя рука соблазняет, там глаз соблазняет, отсеки, да, плоти своей. Это как раз касается наших близких. То есть, когда близкий человек тебя там пытается развратить, или пытается там жить против Бога, то лучше, наверное, с ним расстаться. Вот. Хотя, конечно, кто-то скажет: да нет, надо любить, там, все такое, там, любовью все покрыть. Ну, давайте правде в глаза посмотрим. Мы далеко не Серафим Саровские, далеко не праведные. Среди нас мало праведных, да, женщин. Нам далеко до Матроны московской, нам далеко до блаженной Ксении Петербургской. Вот, поэтому, среди нашего окружения очень много людей, с которыми лучше не общаться. Вот. И вот за время моего церковления мое окружение практически полностью поменялось. Да? То есть вот Господь просто убрал тех людей, которые тянули вниз. В том числе и бывших жен, да, которые не хотели идти за Богом, не хотели жить в Боге, которые искали проблемы во мне, успешно находя их, да, но не хотели замечать проблемы в себе, всячески себя оправдывая. Вот. Жить в позиции того, что Господи, я тебе свечку, ты мне Мерседес, это вообще неправильно. Одна секретарь в храме мне сказала, что твоя бывшая жена приходила в храм за благами, а вот поработать Богу она не хотела. Да, принести покаяние, молиться, класть поклоны земные. Хотя, если бы ей сказали, там, положи 1000 поклонов, тебе будет трехкомнатная квартира, наверное, бы она постаралась. Да? Ну, это же Господь сердце-то видит. От этого же никуда не деться. В общем, давайте смотреть на себя, смотреть, с чем мы идем к Богу. Потому что Господь видит наши сердца, особенно когда мы приходим что-то попросить. Надо приходить благодарить. За все благодарить, как говорил Николай Гурьянов. Да? Слава Богу за все, и за скорбь, и за радость. И когда вы приезжаете в Чихачево, батюшка вам говорит про ваш блуд, про ваши тройнички, посмотрите на свои помыслы, посмотрите на свои фантазии. И если это не было вашей реальной, в вашей жизни, по факту, то это была ваша фантазия, в ваших мыслях. Так что давайте смотреть на себя. Даст Бог, скоро поеду в Чихачево. Потому что батюшка позвал и благословил срочно туда приехать. Ну, там какие-то дела появились. Нужна какая-то помощь. Ну, по милости Божией, моими руками, может, там что-то меняется ко благу. Вот, так что всего доброго. Вроде то, что хотел дополнить, дополнил. И милые сестры, милые женщины, смотрите на помыслы. Если в вашей жизни, как вы говорите, не было разврата,
Вспомните о своих фантазиях, потому что на небесах все записано от и до. Если кто не знает, что такое содомские грехи, почитайте повнимательнее. Вот. Будете немножко удивлены. Да? Особенно те женщины, которых развратили мужья, которые теперь без разврата уже жить не могут. Мужья-то, конечно, за это будут отвечать, но вам тоже пора остановиться. Пора немножко задуматься, да? Потому что Господь долго терпит, долго ждет, потом сильно бьет. И не удивляйтесь потом, когда у вас рак груди, рак матки, рак анального отверстия, прости Господи. Все не просто так. Все эти геморрои женские, и раки тоже не просто так в женском организме происходят. Ну и мужчин тоже стоит задуматься. Можно ли с любимой женщиной поступать так, как вы поступаете? Надо ли ее возвращать, надо ли ее тащить на какие-то там вечеринки свингерские, на какие-то групповухи непонятные. Такое ощущение, что просто с ума сошли, реально. Он приезжает к батюшке и говорит, этого не было. Давайте просто на себя реально смотреть. Еще раз прошу прощения, что так жестко и неприятно, но по факту это так. Смотреть надо на себя. Всего доброго.